Привет, дорогие подписчики и зрители канала. Меня зовут Артур, мы продолжаем играть в Silent Hill. Самый первый. Постоянно хочется сказать какую-то прибавку к названию, типа там Silent Hill 2 или Silent Hill Origins. Но это тупо Silent Hill. И на мой взгляд, пока что это лучшая игра в серии. Хотя вторая с ней соперничает за это, потому что она очень красивая, и в ней тоже крайне красивая история. Ладно, как бы там ни было, каждая по-своему хороша, и третья тоже очень многие любят. Да, я в третий, по-моему, вообще не играл. Так, напольные часы, ничего особенного. Мы находимся в антикварном магазине. Ключ нам дала Далия. Это непонятная женщина. Давайте осматриваться. На улицах стало совсем плохо, там появились какие-то новые монстры. А от этого хлама мне никакого толка. Окей. Что-то так упор на стену сделан. На полу возле шкафа есть отметины. Шкаф явно кто-то недавно двигал. Хотите толкнуть? Давай. What's this? Harry! Sybil? Вот так встреча. I'm glad you're okay. I shouldn't have left you. Things are worse than I thought. It's nuts. What are you doing here? I thought you left town. I saw you go in here, so I followed you. I couldn't get out. All the roads out of town are blocked. Cars have completely stopped running. The phones and radios are still out too. What about my daughter? Did you see her? I did see a girl. Was it Cheryl? I only caught a glimpse of her through the Да так fog. поймешь, что ли, на самом деле. I went after her, but she vanished. I don't know about your daughter, but... And you just let her go? Where was it? On Bachman Road. She was heading towards the lake. Now don't get excited. It wasn't like she ran off exactly. There was no place for her to go. The road has been obliterated. What? So then Cheryl... It was like she was walking on thin air. Hmm? What about you? Anything? Yeah, I met this bizarre woman. Her name's Dahlia Gillespie. Do you know her? Dahlia Gillespie? No. And? She said something about the town being devoured by darkness. Gibberish like that. Any idea what it means? Darkness devouring the town. Must be on drugs. They sell them to the tourists. The force still can't figure out who's behind it. None of our leads have panned out. And the investigation is stalled. What could drug trafficking have to do with all this? I really don't know. But maybe that's the darkness she was talking about. That's all I can think of. Hmm. What's this? Just discovered it. Maybe there's something back there. Let's have a look. Wait. We don't know what's back there. I'd better check it out first. I'm a cop. I should go. Дошли бы вместе, но... No, I'm going. Что за проблема у них постоянно? All Я right. пойду. Нет, я пойду. I'll cover you from here. Be careful. If anything looks fishy, get back here on the double. Okay. Sybil? Yeah? Do you know anything about...
Well, like some other world. It's like some kind of bad dream. What are you talking about? Она такого не видела даже, наверное. I'm not quite sure. У нее свой Silent Hill. But then my mind goes blank. Everything's dark there, and I hear sirens in the distance. I met this nurse, Lisa. It's like I was there, but not really. It's all a blur, like some kind of hallucination, you know? I have no idea what you're talking about, Harry. Oh. I was just wondering. Never mind. Harry, you're tired. Yeah, maybe. Да. Такой кому-нибудь расскажешь и не поверит даже. Но, тем не менее, вот это вот тоже выглядит довольно странно. Дыра в стене. И мы идем по длинному коридору. Отлично просто. Почему они не пошли вдвоем? Кто бы мне объяснил? Это что, канализация, что ли? А, нет, это вообще какое-то святилище. Some kind of altar. Never seen anything like this before. Maybe this is the other church. Какой-то порошок. Гарри, не нюхай. А, поджечь, может? Давайте попробуем. Блин, это все очень странно, на самом деле. Какой-то совсем уж пипец пошел. А, у меня нет зажигалки больше. Так, ну хорошо. Что за топор? Ух ты, томагавк целый. Отлично, что дальше? Замок заклинило, эта дверь нельзя открыть, не поддается. Подожди, что это? Нет бога или no god, как переводится. Бога нет или не бог. Хорошо, мы, похоже, возвращаемся. What the? Или нет? Are you okay? Harry? Harry? А его уже тут нет, да? Нормально. Блин, что происходит вообще? Я все меньше и меньше понимаю. Какая другая церковь. Блин, ну это слишком круто. Я не знаю, прям вот эти повороты меня радуют. О, Лиза. Лиза. Мы опять в госпитале, что ли? Then I'm in the hospital. You were having a bad dream. Was I? Hey, you don't look too good. Are you okay? I'm fine. Nothing you need to worry about. Well, if you're sure. Lisa, do you know a woman named Dahlia Gillespie? Oh yeah, that crazy Gillespie lady. She's kind of famous around here. She never sees anybody, so I don't know that much about her. But I heard her kid died in a fire, and supposedly she's been crazy ever since. Well, she says the town is being devoured by the darkness. Do you have any idea what she's talking about? The town devoured by the darkness. Yes, I think I do. Before this place was turned into a resort, the townspeople here were on the quiet side. Секта. Everybody followed some kind of queer religion. Weird occult stuff.
Black magic, that kind of thing. As young people moved away, the people figured they'd been summoned by the gods. Evidently, things like that used to happen around here all the time. Before the resort, there really wasn't anything else out here. Everyone was so flipped out, you gotta blame it on something. Then a lot of new people came in and everybody clammed up about it. A cult? Last time I heard anything about it was, gosh, years ago. When several people connected with developing the town died in accidents. People said it was a curse. Oh, I'm sorry. I'm rambling. I'll shut up. На самом деле, это проливает свет на многое. Was that another dream? Да какого чёрта? Did I pass out again? Опять эти висят. Не хотелось бы так думать, но, возможно, все это происходит лишь в моем воображении. Попал я в аварию и сейчас лежу без сознания на больничной койке. Я уже не знаю, что реально, а что нет. Сибил сказала, что Шерил направлялась к озеру. Но дорога к озеру загорожена провалом. Может, есть и другая дорога? Лиза может это знать. Я думаю, в таком месте я бы больше волновался о другом. Здесь, как мы видим, опять знак Самаэля. Эта секта, похоже, этому демону поклонялась. Капец. И мочу сейчас в таком изнаночном состоянии. Где это я вообще? А, я все там же. В антикварном магазинчике. Я в таком состоянии сейчас по городу буду ходить. То есть весь город будет такой, да? Хорошо. Или нет? Так, мне нужно... Не в госпиталь. Мне нужно наверх, что ли? Так, ну мы же не пройдем никуда, верно? Да. Весь город такой. Да уйди ты, ну. Отлично вообще. Я, честно говоря, совершенно не знаю, куда идти. Бегу, куда глаза глядят. Мне кажется, нам нужно наверх. Именно вот туда, то есть на север, где-то там у нас курортный центр. Именно там мы найдем то, что нам нужно. Но попасть туда это тоже не так просто. Сами видите. Да. Чё-чё-чё. Какого чёрта? Там, по-моему, войти можно. Собаки вообще какие-то печальные стали. Так, и что это? Ох, блин, опять передёрнуло. Ненавижу такие места, ненавижу таких монстров. Хорошо. Чего бы не восполнить маленькое здоровье. Патронам у нас... О, патронов-то совсем мало осталось. Плохо. Давайте попробуем повоевать топориком. Посредственное. Нет, да, вот этим. Хорошо. Торговый центр. Вон куда я попал. А больше, похоже, ходу никуда и не было. Торговый центр такой приятный, я посмотрю. Да. Места одно лучше другого. Ну, в принципе, сейчас, по крайней мере, я, похоже, пришел туда, куда нужно. И дальше мы идем опять по сюжету. То есть меньше искать
больше действия. Шикарно. Это Шерил? Где ты, говорит? Помоги мне. Шерил! Да. Ой, по-моему, надо уходить. Какого черта вообще происходит? Что там? Ладно, уходим. Это вообще отвратительно. Блин, вот знаете, сначала история была такая типичным Silent Hill'ом в моем представлении. Тайная и как-то непонятная. А теперь просто какая-то психоделика пошла. Но это именно круто. Сюжет совершенно непонятной стороной повернулся. И что будет дальше, я совершенно не представляю. Так, там опять эта пакость. Давайте выключим свет. Мне бы карту, конечно. Хоть какую-нибудь. Это что? Тут явно что-то лежало. Но уже нет. Винтовочные патроны. Прикольно. Так, сохраняемся. Ну, что-то мне кажется, что мы тут долго-то особо не будем в этом месте. Потому что не особо оно и большое. Просто пройти насквозь, выбраться. Хорошо. Сейчас, значит, придется драться с тем монстром. Потому что убегать от него мне надоело, и охота попробовать свою кирку. Камера. Какого черта там вообще? Это то, что я думаю, это многоножка какая-то, что ли? Уй, твою мать. Ладно. Так. Я вижу ружье. Ну, и это, похоже, наш новый босс. Давайте как-то... Я его просто не вижу, конечно. Совершенно не страшно выглядит, но вроде как может нанести нам урон, поэтому давайте будем поаккуратнее. Винтовка, значит. Да, попробуем. Не попал. Тихо, тихо, тихо. Да, не особо целится. Да, как же это все удобно. Надо стать, по-моему, на этих штуках. Так, один выстрел есть. Потому что тут она не может вылезти прямо с пола на тебя. Хорошо. Что по жизни там? Терпимо. Блин, попал, нет? Попал. Фу, все-таки я восполню маленькой жизни. Потому что сейчас он нас точно сожрет. Этот босс меня совершенно не пугает. Во-первых, к нему никак не готовили, я просто упал какой-то личинки. А во-вторых, она крайне дебильно выглядит. Да блин! Хорошо вошло.
Вот так, я думаю, будет получше. Нормально. Довольно просто все это. Так, ну ладно, сэкономим. Фу, так, сколько у нас патронов осталось? 4 или 2 всего? А, понятно, всего 2. Так, все похоже, да? Угу. Теперь мы возьмем дробовик. Начнем дуплетами. Подожди. Да, тут со скоростью, конечно, похуже. Блин, пока он прицелится, курок нажмет, уже отъедешь. Да стреляй, блин. И чё, всё? Да, похоже на то. Нет, смотри. Ну, как-то так. Это был довольно глупый бой. Совершенно не страшный, совершенно не сложный, просто неудобный. Управление в игре, конечно, могло бы быть и получше, но учитывая, в каком году она вышла, в принципе, без претензий. Единственная сложность была именно вовремя повернуться, потому что наш персонаж поворачивается как бульдозер, вот так вот. В остальном вполне нормально. И мы, я так понимаю, сейчас выходим на улицу. Теперь у нас есть путь к курортной зоне. Да, но после такого Гарри должен просто вообще обеспокоиться своим психическим состоянием, потому что огромные такие личинки — это ненормально. Давай, побежали за дочкой. Так, куда же мы? Нам сейчас вниз, похоже, потому что наверх там с этого паркинга прохода особого нет. Ого! Это что за хрень? А, это летающие. О, вообще отлично. Это уже явно не просто Silent Hill. Да, так, это что? Блин, нам похоже не сюда. А куда идти? Это погоня. Уйди. Офигеть, здесь неприятные твари. Так, ладно, куда отсюда пошли тогда? По улице Сагана мы придем к полицейскому участку, может быть. Блин, тут опять все перекопано, переломано. Магазин одежды, не попадаем. Полиция, вроде как, войдем. Хорошо. Фу, ну это как-то, блин, слишком уж, по-моему, находиться теперь в городе довольно сложно. Так, и что мы тут нашли? Винтовочные патроны. Вообще, патроны теперь нужно экономить, потому что давать их стали гораздо меньше. С другой стороны, аптечек полно, поэтому можно взять оружие ближнего боя. С ним хоть нас и будут постоянно бить, но при этом бить не смогут, аптечек полно. Так, и что мы тут делаем? Не поддается. Не открывается. Замечательно. По крайней мере, можно сохраниться. Так.
да? И сюда. Ну и что, давайте на этом заканчивать, наверное. В следующей серии попытаемся дальше пробиться. В этом городе находиться стало по-настоящему некомфортно. Но, тем не менее, игра как-то, блин, ну, проникаешься ей, несмотря на прошедшие годы, несмотря на то, что тут некоторые моменты выглядят по-настоящему смешно уже с высоты прожитых лет. Но в целом игра все равно, именно в плане смысла игры, механика давно уже там покрылась пылью и сыпется песком. Но именно в плане смысла, в плане сюжета и диалогов игра по-прежнему на крайне высоком уровне. Я с большим удовольствием ее прохожу, и как-то я даже, честно говоря, вот канва сюжетная, она по сути должна быть знакома всем, кто видел фильм Silent Hill 1. Но здесь все равно все по-своему, все интересно. Так что увидимся в следующей серии, надеюсь, вам понравилось. С вами был Артур, всего хорошего, пока-пока-пока.